Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, Когда два, в городе три, стало четыре, немножко поспокойней, повозвращались родители с детьми. Родители мне звонили, просили, чтобы я возобновил тренировки, так как дети очень скучают. Сейчас занимается около 60-70 человек. До полномасштабного вторжения занималось 75-80 человек. Год назад цифра доходила до 110 человек. На кікбоксинг я попав в 2023 році, десь у вересні. Мені сподобалось і вже як другий рік ходжу в цей клуб. Наразі на змагання не їжу, тому що війна, обстріли. Тому після закінчення війни та бойових дій думаю відправитись на свої перші змагання. Я являюсь мастером спорта международного класса по кикбоксингу «Вако», тренером и основателем спортивного клуба «Адреналин». Трудности проводить тренировки в полномасштабную войну, переживания за детей, безопасность должна у них быть в первую очередь. Приходится постоянно, когда воздушные тревоги, прерывать тренировки, ходить в укрытие. А на самом деле мы кикбоксеры, поэтому нам ничего не страшно.